Молодцы, собрали мерзавцев, которых надо уничтожить. Если Джангирова на вчера, нельзя было отбиться от проклятий и угроз, что ты следующий. Что это такое? Что это такое в демократической, как они говорят, стране? Сегодня они посылают как скот на убой людей, убивать друг друга за землю. Завтра они тут же сообщают, что они ее будут продавать иностранцам, нашу землю, на которой мы живем, за которую умирали наши деды, и мы не можем 9 мая выйти за это. Ну, да, и будут? И, ну, все, все, скажите, пожалуйста, не дайте, что будут какие-то последования, вы говорите, что... Я не ничего вырезали, не говорю, да? потому что я не какой-то но это я это боюсь за людей, которые вырезали, и они вырезали, и и рот, не было смелость вообще, что то проясняет для народа. Про и, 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 и мне очень, очень больно, что в нашей стране, в которой, я говорю, пока мы были с Россией, неважно, пока мы были в большой стране, пока мы были друзьями, соседями, была цветущая, красивая, радостная Украина, как молодая девушка, сейчас как проститутка, не знает, кому себя продать. Сверху тонется, все гляньте. Не метро, на улице подайте, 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 подайте. На АТО, на детей. Потом транжирят эти деньги, стоят, разнимают эти стеклянные ящики. Не ни, ни вылезли, никто не останавливает. И это все издевательство над народом. Просто издевательство. Я думаю, что я, думаю, что, я считаю, что не, не, сама власть, но это человеки, фашисты, которые, которые сейчас, которым нечем заняться, они без работы, они не имеют никакой цели в жизни. У них одна надежда, что они сейчас всех перебьют, и им что-то достанет. У нас же все делается за кусок земли. У нас посылают убивать за кусок земли или за тысячу гривен. мерзавцы просто они власти, которые развращают свой народ. просто развращают. У меня покойный брат может Я только читала его.